Как скажешь. Чуть не засосало. Да? Ну, мягко очень. Физкультура. Может, тут вода есть? Ты добрать хочешь? А? Направь. Это где-то есть. Ладно, поехали. Вот это. А, подожди. На ту сторону перейдем. И надо будет искать. Я не знаю, дальше беру. Ну то скорее всего, значит нам туда вот надо будет. Думай. Но я видел, как велосипедисты туда ездят. Ну, поехали туда. О, Ты засняла? как пробки в уши вставил? А? Как пробки в уши вставил? Нет, как вот этот вид. Да, да. Там. Представь, как вода, когда в нее много. Надо, наверное, когда осадки повыше. Ого, так мы тут не заедем. Как крюк дали. Как будто колесо пробильно. Ты? Ну, едешь тяжело. Да, да, мягко, видимо, земля. Я ж поэтому остановился, потрогал. Куда нам? Прямо? Сюда. Направо. Я думаю. А так вверх. Тяжело. Да? Ну да, с непривычки. А, попить где-нибудь. О, какое. Наверное. Ну тут нормально так воды. Я думал, оно прям сухое-сухое. Нет, дальше, намного дальше.
Вот там, где мы только заезжали, вот там. Он там и ушел, а оно у него по правую сторону оставалось. А, они вот тут вот поднимали. Вот там, где мы не пошли. Или мы съедем? Это... Так, я на перекачанных не хочу рисковать. Так, что тут съеду, наверное, уже. Немножко, наверное, мы не там, где надо. Олег Александрович, а где мы? Да мы выехали к началу нашего. А если мы вот это На Долгоруковку не похоже. Ну давай воды хотя бы наберем. вон на вас. Да. Мы до фермы какой-то страусиной должны доехать. Фу.
Чё? Для надо колеса подспустить. Колеса надо подспустить. А, да. Вот. Неплохая, кстати. По вкусу? А? По вкусу? Расколоти. Там блоки какие-то стоят. Тут ров. Ров. Забивается все равно, но руль мягкий, вес большой, колеса проседает тяжело. Ну да.
Так, это Денисовка. Опа, кино снимают, наверное. Скажите, это Денисов? Да. А, спасибо. А вон там уже какие-то предгорья наблюдаются. Слева оттуда? Наверное, нихуя, что это такое вообще? Ну это там. Ну вот, по идее, вот по вот это ехали. Где трактор чистил. Вот мы, наверное, уперлись сюда. А, это, наверное, тут какое-то озеро, и вот она, да, вон охранники. А нам проехать бы. Вот так выйдем, короче. Все, спасибо. Спасибо. Ну. Спасибо огромное. Он мне сказал, дорогу пересечь. И там будет долго. Этот. Так, дружный. Оно не поехало. Ну что ты на большой камень, видишь, подскользнулся. Не-не, оно зад. Я начал крутить, а у меня колесо пошло, ну, камни бросать задний. И все. И я просто... Вот, видишь? Да. Не проедем, да, наверное, тут? А вот сверху ж было. И пошел. Оп, понял. Да? Нормально. Сейчас я тут тоже что-то наберу. Да, сейчас бы поглубже была где-то место. Окунуться? Да. Ну, может там
скорее всего, бывает так. Да, конечно, наверное, когда осадков много. Ага. А вона одна дорога. Ну что, какие вот тут все дороги. Потихоньку. Поехали, поехали. Не, мне все равно. Да, вот она. Ну вот нам куда-то аж туда, я так понимаю. А вот там, наверное, карта плато, можем пойти посмотреть. Фонарь горит? А, да. Ага. Что это интересно такое? Начинается.
Нам куда? Туда вниз? Ну, сейчас Сейчас где-нибудь лесок найдем. Не, я к тому же, что найдем тенечек, сядем. У тебя есть вода? Да. Да, вот тут у тебя было лучше. Ну, у меня тоже такая. Ну там Чисто. плавает какая-то. Да, нормально. Да. Сейчас сухую сделаем. Вкус у меня, конечно, Да. Ой, экономить. ну да. Или может еще что-нибудь посмотреть. Чё? Дерево, смотри, можно... Давай на него. Ну, это такое. Ну ладно. Ну там он дальше, смотри, он прям на земле. Значит, мы нашли действенный способ возить с собой лед. А что мы будем есть? Все? Сало и помидоры, огурцы и лепешки. А у меня 2 А бутерброда. то потом съем. Понял. Что меньше пыли туда шло. Давай. Ведь подумают, что наркоманы утку делают. Тело, градус. А, ну да, да. И все. И уже как бы отношение твоего тела и воздуха поменялось. Лед тарахтит там. Он быстро. Ну да, в такую, блядь, пекло. Тут камешки.
фиолетовые вот по бокам. Смотришь, как Ну, у меня как будто серое все. Ну да, но оно фиолетовым цветом, вот таким, серо-фиолетовый, знаешь, что есть такое? Я блин не могу, ну, бочки большие, лед, надо крышку выше открыть, Да. выпрыгнуть из воды. А там он, если он подтаял, Ну да, ну, еще не влезет? Давай попробуем, может. ну давай сейчас где-нибудь. Чем раньше воткнем его. А ты, может, забьем кулаком туда его? Другой стороной. Покрошить хочешь? Глаз? Не, какая-то шляпа приставила. Оп. О, какой, поехали. Братская могила партизанам, 41-44 год. 5 бойцов 18-го партизанского отряда 1-й бригады. А? Давай побьем. Не, ветерок лечит. Да, похож на наш. А вот эта дорога, которая туда ведет, вот люди могут поехать. Это что-то. А, Я так понимаю, там вдоль F, видишь? да, да.
Или нам прямо? Это прямо, там по дороге. Я и руль. А я там врезался.